Добрый день, мы из Украины и рад приветствовать вас на своем канале. Как всегда, приглашаю подписаться, те, кто не подписан, поставить лайк этому видео, если оно вам понравится, и тогда его смогут увидеть как можно больше людей. Ну а мы с вами начинаем очередное видео по оперативной обстановке за прошедшие сутки. И сегодня у нас на календаре 20 декабря, киевское время, 19 часов. Итак, у нас 300-й день войны. 300-й. Киев за 3 дня не дождетесь. 300-й день войны. Украина продолжает сражаться. Мы уверенно переходим от оборонительной операции к контрнаступательной. Да, очень медленно, не так, как нам бы хотелось, намного быстрее, но тем не менее мы фактически, несмотря на все усилия Российской Федерации, мы фактически успешно ведем оборонительную операцию и по всей линии фронта, и на отдельных участках проводим контрнаступательные операции, которые заканчиваются освобождением наших территорий. Примерно такая ситуация назревает и в данный момент. Хотя текущая обстановка на линии фронта остается очень и очень тяжелой. Особенно на отдельных участках, и как я его называю, это огненная дуга на Донецком и частично на Луганском направлении. Итак, пройдемся по оперативной обстановке. Противник продолжает сосредотачивать свои усилия на ведении наступательных действий на Бахмутском и Авдеевском направлениях. Пытается восстановить потерянную позицию на Лимане и ведет оборону на других направлениях. За прошедшие сутки подразделения сил обороны Украины отбивали атаки оккупантов в районах населенных пунктов Стельмаховка, Червонопоповка, Серебряная Луганской области, Верхнекаменская, Подгорная, Бахмут, Опытная, Курдюмовка, Красногоровка и Марьинка Донецкой области. За сутки враг нанес 4 ракетных и 60 авиационных ударов, а также нанес более 80 огневых ударов реактивными системами залпового огня. В результате этих ударов пострадала гражданская инфраструктура и население. Ну, как видите, погода немножко наладилась, нету снегопадов, рассеялся туман и сразу же поднялась российская авиация. Видимо, хотели чем-то порадовать своего вождя, который посещал в это время Минск. Вот, но особой радости они вождю не предоставили. Угроза авиационных и ракетных ударов противника по критической инфраструктуре сохраняется на всей территории Украины. На Волынском и Полесском направлениях ситуация остается без существенных изменений. Признаков формирования наступательных группировок не выявлено. В приграничных с Украиной районах продолжают размещаться отдельные подразделения Вооруженных сил Республики Беларусь и Российской Федерации. В основном на полигонах, но которые находятся в непосредственной близости от границы с Украиной. На северском направлении, на Слобожанском направлении продолжаются обстрелы нашей территории. Пострадали населенные пункты и инфраструктура в Черниговской, Сумской и Харьковской областях. На Купянском и Лиманском направлениях враг обстреливал наши позиции из всех видов артиллерии. Активных боевых действий не предпринималось. В районе Кременной мы отбивали атаки противника. В остальном на линии Сватово-Кременная ситуация более-менее стабильная. На Бахмутском направлении уточнено продвижение врага за последнее время к западу от Берестова и в Белогоровке. Завод Синиат в Бахмуте под контролем врага. Это было уточнение. Он действительно перешел под контроль российских оккупационных войск.
Но завод был занят еще в первой половине декабря. Наша разведка дала окончательное утверждение, что он под контролем россиян только сейчас. Вот. На участке продолжаются бои в Опросном, продолжаются бои на участке действия наших десантников. Там наоборот они имеют успех и продвигаются вперед. Небольшое продвижение выбивает в том числе и представителей ЧВК «Вагнер» с их позиции, которые те захватили за последние несколько недель. Вот. Так что здесь ситуация, опять же, не толкает. Ситуация переменная, переменный успех, но сейчас успех на нашей стороне. Ну и также было зафиксировано, можно сделать вывод, что основные успехи по действиям, по тактике действий российских оккупационных войск, основной штурмовой силой у них остаются наемники. Это мы фиксируем. Даже уже десант и морская пехота Российской Федерации, они сдулись немного, потому что понесли довольно большие потери. А наемники остаются, вагнеровцы остаются основной штурмовой пехотой российской армии на этих направлениях. Но надо отметить изменение тактики действий. Наемники стали действовать в основном в ночное время. Это говорит о том, что у них довольно неплохое снабжение тепловизионными устройствами, приборами ночного видения, что позволяет им вести очень активные боевые действия в ночное время суток. А сейчас вы знаете, что темная часть суток в 2 раза больше, чем светлая. Кстати, мы приближаемся. Послезавтра будет самый короткий день в году. Будет зимнее солнцестояние. Такой вывод можно сделать из изменившейся тактики наемников частных военных компаний, которые воюют в частности на Бахмутском направлении. Авдеевское направление. Враг продолжает вести штурмы наших позиций, обстреливал наши позиции из всех видов артиллерии, также из танков. Обстреляны были более 30 населенных пунктов на всем участке фронта. Продолжаются бои в центре Марьинки. У Невельского враг подтянул силы и продолжает буквально отгрызать по пару десятков метров. То есть они таким способом, не считаясь потерями, пытаются продвигаться в районе Невельского. На Запорожском и Херсонском направлениях враг продолжает артиллерийские обстрелы позиций наших войск и гражданской инфраструктуры по правому берегу Днепра. Противник продолжает нести потери, что подтверждается нашей разведкой. И в пунктах постоянной дислокации, точнее, назвать так, наверное, неправильно будет, в местах сосредоточения личного состава или размещения личного состава на временно оккупированных территориях мы наносим огневые удары. В частности, 18 декабря это подтверждено уже нашей разведкой в районе Чаплынки Херсонской области. Знаете, там аэродром. И Чаплынка, даже шутили в первое время, когда выдавили российские войска с правого берега, шутили, что Чаплынка может стать своеобразной Чернобаевкой. И действительно, это уже 5-й или 6-й огневой налет по Чаплынке, где противник несет довольно большие потери. А информация о погибших и раненых оккупантах продолжает уточняться. Но там был нанесен огневой удар по скоплению техники и личного состава в районе населенного пункта Чаплынка. Наша авиация нанесла 16 авиационных ударов по районам сосредоточения личного состава, вооружений и военной техники и 6 ударов по позициям зенитно-ракетных войск Российской Федерации. Силы ПВО за минувшие сутки сбили 2 вертолета противника. Это были Ми-8 военно-транспортные вертолеты. Кстати, это доставка боеприпасов, доставка личного состава и других необходимых врагу вещей. Так что это очень хорошо, что такие вертолеты мы тоже сбиваем.
Подразделения ракетных войск и артиллерии сил обороны Украины поразили склад боеприпасов, 3 пункта управления и 3 района, где сосредотачивалась живая сила противника. Вот такие вот военные события происходят на оперативных направлениях вдоль всей линии фронта за прошедшие сутки. И немного о военно-политических новостях, которые происходят в Украине и вокруг нее. Ну, знаете, да, новость дня — это то, что сегодня президент Зеленский посетил наших бойцов, наши вооруженные силы, воинские части, которые дислоцируются и ведут боевые действия в городе Бахмут. Он был непосредственно в Бахмуте, встречался с военными, вручал награды, общался. Ну, я представляю, какой вой на болотах стоит в результате такого. Кстати, это вот продолжение разговора, то, что мы с вами говорили, о том, что раздражает россиян в Путине, это то, что он трус. Просто элементарный трус. Он боится вылезти из бункера. Ну, я уже не говорю о том, чтобы... Он едет по Москве, там я рассказывал, да, что закрывают город по всему маршруту. И говорят, никому даже не высовываться. Вот. А здесь россияне хотели бы видеть своего вождя на передовой с шашкой наголо на белом коне. Ну, как я и говорил, коня нет, а шашка уже, наверное, давно заржавела в ножнах. Боится вылезти из бункера. Ну, пусть продолжает. Следующая новость: это в декабре украинские военные получат увеличенное денежное довольствие. Заместитель главы Минобороны Украины Анна Малер во время брифинга рассказала, что в декабре украинские военные получат на 37% больше, чем получали в ноябре. То есть практически на треть, даже больше, почти на 40% повышается денежное довольствие или денежное содержание наших военнослужащих. Выплаты увеличатся благодаря ряду дополнительных начислений. Я так думаю, что в первую очередь выплаты будут касаться тех, кто находится в зоне боевых действий, кто отдан приказам на участие в боевых действиях. Это абсолютно правильная мера в плане мотивации личного состава для участия в боевых действиях. Следующая новость гласит о том, что министр обороны Болгарии посетил Киев и пообщался с нашим министром обороны. Привез с собой целый пакет военной помощи, Болгария, кстати, довольно хорошие запасы советских образцов вооружения. В хорошем состоянии, они их модернизировали частично, они у них технически исправны. Так что я думаю, что мы из Болгарии начнем получать технику и вооружение. О чем и было засвидетельствовано на совместной пресс-конференции, на совместном брифинге после встречи двух министров обороны. Единственное, что болгарский коллега пока что оставил в тайне. Он не стал раскрывать подробности пакета помощи, который он привез Украине в ходе этого и передает в ходе этого визита. Но в любом случае мы налаживаем с Болгарией отношения, и хотя в начале ситуация была довольно тяжелая в плане политически, непонимания ситуации в Украине со стороны политического руководства Болгарии, ну и нежелание особо помогать Украине в ходе противостояния с Российской Федерацией. Ну, следующую новость, я ее даже не выносил в самое начало или в заголовок. Вы знаете, состоялся визит Путина вчера в Минск. Ну, во-первых, это унизительно для Путина. Насколько он себя считал как небожителем, так можно сказать. Есть Путин, есть Россия, нет Путина, нет России. Типа я царь и бог. Есть я, есть вы, нет меня, нет вас. Вот по такому принципу, да. А тут этот царь и бог, как в той поговорке, гора не идет к Магомед, Магомед пошел к горе. То есть Лукашенко перестал даже, я так понял, было точно понятно, что Лукашенко в Москву больше не поедет.
И насколько, ну, интересно, как относится элита к Путину там внутри Кремля, за кремлевскими стенами, в том смысле, что сколько раз, ну, наверное, раз 7 уже Лукашенко, Путин вызывал к себе Лукашенко и пытался его принудить к участию в войне на стороне Российской Федерации. Кстати, не знаю, насколько правда, но говорят, что прозвище есть такое у Лукашенко. Путин любит давать прозвища. Это многие источники сообщают. Официально это нигде не подтверждено, это как бы слухи, но тем не менее. Так вот, Путин дал прозвище Лукашенко «картофельный лось». Ну, наверное, из-за того, что, да, бульба и картошка — это, как бы, можно сказать, символ и мем Белоруссии. А вот насчет того, что лось, так, наверное, потому что Лукашенко раза в 2, наверное, больше Путина. Лукашенко как 2 Путина, наверное, так, если смотреть и по росту, и в ширину, вот, и во всех остальных. Так вот, лось оказался очень упорным и очень стойким. Визит не принес я думаю, тех результатов, которые хотел добиться Путин. Договорились дальше договариваться. Самое главное, я думаю, что Лукашенко вряд ли, и судя по итогам визита, вряд ли Лукашенко согласился участвовать в войне, то есть он, скорее всего, сказал нет. Под большим вопросом применения российских войск к территории Белоруссии. Под вопросом пока, не могу как бы утверждать, пока признаков того, что Лукашенко откажет России окончательно в предоставлении своей территории для дальнейшего нападения на Украину, пока такой уверенности полной нет. Но тем не менее, я думаю, что это под вопросом. То есть Лукашенко готов еще вилять. Вот. Союзный договор не подписал, открыто не поддерживал, не выговорил, что вот мы там о ДКБ, не вспоминалось, кстати, о птичках. Вот. Но зато договорились договариваться. Навыпрашивал очень много плюшек хороших себе, в частности и ракетные комплексы «Искандер». А эти ракеты могут быть носителями ядерного оружия. Выпросил С-400 для передачи. Ну, посмотрим, кстати, как Путин их будет передавать. Путин тоже еще тот парень, который может много наобещать, потом ехать ничего не сделать. И какие-то тяжелые самолеты, ну, почему-то в сети говорят транспортные, которые могут там перевозить ядерные ракеты. Я так понимаю, любой транспортный самолет может перевозить ядерные боеприпасы. Особого как бы отношения, кроме мер безопасности при обращении с радиоактивными элементами, эти боеприпасы не требуют. То есть они воздушным транспортом перевозятся, прекрасно перевозятся. Вот. Поэтому, может быть, какие-то тяжелые самолеты типа Ту-22М3, может быть, Путин пообещал. Вот. Ну, а Лукашенко, скорее всего, пообещал дальше шить форму, дальше ремонтировать технику. Возможно, еще передача каких-то видов вооружения и боеприпасов для российской армии. Ну и любовь и дружбу. Как там, сухое белье, горячий чай и наше радушие. Как говорилось в одном известном фильме про десантников в советское время. То же самое Лукашенко пообещал и Путину. Его радушие. Так что вот такой вот визит, бесполезный, я бы сказал, визит состоялся. Потолкли воду в ступе и разъехались по домам. Кстати, даже Институт изучения войны американский отмечает, что вот они обратили внимание, как разведпризнак, что Лукашенко напирал на то, что Белоруссии надо защищать западные границы и защищаться от НАТО. Это была его основная риторика. Вот это говорит о том, что значит для других целей он не рассматривает вооруженные силы Белоруссии. А защита от Запада и НАТО — это опять же учение вдоль границ, как это было все 10 месяцев точнее 9 месяцев этой войны. 10-й месяц уже идет, скоро заканчивается. Вот. Так что вот такой вот визит, ну будем говорить так, визит ни о чем. Но скажу так, что поменялась полярность полностью
Лукашенко имеет твердую переговорную позицию. За спиной Лукашенко, видимо, где-то там на горизонте маячит Си Цзиньпинь, потому что он, скорее всего, заинтересован. Плюс, скорее всего, где-то там маячат тоже, торчат ушки сепаратных переговоров Лукашенко с Западом. Я думаю, что они вполне могут идти. И Путин остался у разбитого корыта. Вот в данном случае можно применить такую фразу. Он вернулся восвояси, несолоно хлебавши. Ну да ладно, идем дальше. Следующая новость, это из Соединенных Штатов. Очень интересная новость касательно Украины непосредственно. Эту новость, это сообщение поддержал наш министр иностранных дел господин Кулеба. Новость состоит в том, что Соединенные Штаты обвинили Организацию Объединенных Наций в нежелании расследовать использование России иранских беспилотников в Украине. Мы сожалеем, было сказано в американском заявлении, что ООН не сделала шагов для проведения нормального расследования этого нарушения. Это дает нам... Мы разочарованы тем, что секретариат, очевидно поддавшись российским угрозам, не выполнил мандат, предоставленный ему Советом Безопасности на проведение расследования. Источник этот дает это издание Reuters. Я объясню, в чем как бы проблема и почему эти обвинения имеют под собой не просто почву, они имеют юридическое обоснование. Помните, когда вот, по-моему, в начале прошлой недели стоял разговор о там очередных поставках ракеты и дронов. Так вот, нашли резолюцию, я вам даже рассказывал про нее, что в 2015 году Россия, в том числе и Россия, Совет Безопасности ООН принял резолюцию, что если какая-либо страна передаст или примет от Ирану или примет от Ирана дроны и ракеты с дальностью действия более 300 километров, на Иран должны быть наложены санкции, и на эту страну должны быть наложены санкции. Понимаете, как? Я тогда еще обратил ваше внимание, что Россия попалась, наступила на собственные грабли и получила в лоб. Так вот, для того, чтобы эти санкции ввести, согласно резолюции Совета Безопасности ООН, а я напомню, что резолюции Совбеза являются обязательными к выполнению, секретариат ООН должен провести расследование, назначить комиссию, и эта комиссия, или определить комитет, который будет этим заниматься, и этот комитет должен провести полноценное расследование, предоставить материалы для введения санкций. Санкции могут быть введены либо голосованием в Совете Безопасности ООН, ну мы знаем, там Россия право вето, значит генеральной 2/3 голосов Генеральной Ассамблеи ООН. Так вот, Соединенные Штаты высказали свое неудовлетворение невыполнением функциональных обязанностей секретариатом Организации Объединенных Наций. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что Организация Объединенных Наций должна теперь объяснить, почему до сих пор не направила в Украину миссию экспертов для расследования поставок иранских дронов Российской Федерации. То есть теперь Украина, как полноправный член ООН, требует объяснений. Ну, естественно, направление этой миссии для проведения расследования. Так что вот такие вот нюансы. Ну, к сожалению, еще раз констатируем, ООН мертвая организация. Я не знаю, как ее надо встряхнуть или как ее надо реформировать. Вариантов там было много, на каком остановятся. Но с ООН надо что-то делать. Потому что она на сегодняшний день не то, что она даже... Вот здесь я бы назвал это, ну не постесняясь этого слова, это прямой саботаж по выполнению функции. Есть же резолюция, есть функциональные обязанности, есть мандат на расследование. Но почему вы не выполняете? Вы саботируете? Это итальянская забастовка. Очень хотелось бы услышать пояснение секретариата или генерального секретаря. Это, кстати, его непосредственный орган управления, секретариат, который обеспечивает жизнедеятельность и работоспособность Организации Объединенных Наций. Ну что ж, и у нас еще одна новость на сегодняшний день, тоже очень довольно неплохая, в том, что, помните, мы создавали сначала литовско-польско-украинский батальон
Потом на базе батальона была создана бригада, потом над бригадой был создан оперативный штаб. Я всегда говорил и буду говорить, что, на мой взгляд, эта бригада вместе с оперативным штабом может стать основой нового военно-политического союза. Именно военного союза. Литовско-польско-украинского. И, видите, не кануло все в лету, даже несмотря на то, что сегодня идет война, но офицеры вот этой бригады имени великого гетмана Константина Острожского приняли участие в боевой штабной подготовке и совершенствуют индивидуальные навыки выполнения штабной работы. Это штабная работа – это основа слаживания. Если штабы понимают друг друга, то войска тем более поймут друг друга. Потому что распоряжения войскам и боевые приказы войскам отдают именно штабы. Это очень важный момент. И судя по тому, что они в боевой штабной подготовке, я так думаю, что здесь проводится тренировка на реальных эпизодах нашей войны. И не только мы передаем боевой опыт и оперативной и штабной работы для наших стран-партнеров. В данном случае Литвы и Польши. Что впоследствии, я думаю, должно вылиться в какие-то рамки, в какие-то границы и получит свои определенные очертания. В виде, еще раз повторюсь, военного союза, военного или военно-политического союза. Литвы, Польши, Украины. Ну что ж, на этом военные и военно-политические новости мы закончим. Первую часть нашего с вами видео. Я по традиции делаю паузу. Вы можете, кто не подписан, подписаться на мой канал за это время, поставить лайк этому видео, если оно вам нравится, и через некоторое время мы с вами продолжим. А продолжим мы, как обычно, по традиции, это ответы на ваши вопросы. И первым вопросом сегодняшнего видео будет тема очень животрепещущая. Вы знаете, там у нас и сейчас активизировался и Залужный, и начальник генерального штаба, и президент по разным вопросам, в том числе и военным особенно вопросам. Так вот, вопрос следующий. На переправі коней не міняють. Чи можуть змінити головнокомандуючого української армії Залужного і як це може відобразитися на ході війни? На этот вопрос дал ответ президент Зеленский. По-моему, если я не ошибаюсь, еще месяц назад. Он сказал четко и ясно, никаких оснований для замены Залужного на сегодняшний день не существует. Ситуация с того момента по сегодняшний день, прошло где-то около месяца, я думаю, что она не поменялась, наоборот, она улучшилась. И на сегодняшний день уровень доверия очень высокий. Не только к армии как к институту и к Залужному как к главнокомандующему. Поэтому я не думаю, что кто-то или президент, или кто-то из его окружения может рискнуть предложить такой вариант. Тем более Залужный прекрасно справляется со своими обязанностями. Вот с точки зрения планирования организации, планирования и ведения боевых действий, я думаю, что ни к Залужному, ни к генеральному штабу сегодня претензий предъявить просто нельзя. Есть особенности войны, но это особенности войны, которые присутствуют всегда и везде. Но в общем ситуация, на мой взгляд, абсолютно управляемая, контролируемая и для нас, я бы сказал, даже очень и очень хорошая. Посмотрите на карту. Особенно очень обратите внимание, вот откройте Deep State, молодцы, они не снимают те границы тех территорий, которые были заняты российскими войсками, начиная с в первые недели войны. И очень наглядно, когда смотришь в масштабе на всю Украину, очень наглядно, сколько территорий мы освободили. Да, мы подошли к самому сложному моменту, это Донбасс, который 8 лет бетонировался с той стороны, и фронт сужается, и, соответственно, концентрация войск на фронте растет.
нам надо наступать, а им надо обороняться. Поэтому ситуация довольно сложная. Но, еще раз повторюсь, на мой взгляд, с тем обеспечением, которое есть в вооруженных силах Украины, у нас, я бы сказал, дела идут даже очень неплохо. Вопрос, ну вот такой вот вопрос. Вопрос чисто женский. Очень приятно, что вы рассказываете обо всем, но никогда не говорите за то, как проходит кормление воинов на фронте. Как это работает? Бывает ли у наших защитников горячая пища, хоть иногда, или только сухпайки? Знаем, что наша каждая хозяюшка, господынька была бы рада покормить ребят, но не у всех есть такие возможности. Спасибо большое. Приветствие из Канады. Вот такой вот вопрос с приветствием. Смотрите, на нуле это может быть только сухой паек. Вода и сухой паек. В основном на ноль берут воду. Насчет приема пищи, если есть перерывы между боями, а их там практически зависит от участка фронта. На Донбассе там горячее и интервал между атаками очень маленький. Тем более, что, как старая солдатская поговорка, воевать на голодный желудок легче. Почему? Потому что при ранении в живот, если в желудке находится пища, то сразу же возникает перитонит, то есть воспалительный процесс, если проникающее ранение в брюшной полости. Это еще старое, это не знаю с каких времен царя Гороха, все солдаты знают эту прописную истину. А уже во второй линии, когда с передка с нуля отводят на ротацию, там горячая пища, там есть полевые походные кухни, там идет доставка, плюс бойцы могут сами себе. Сегодня волонтеры помогают, и волонтеры, кстати, находятся чуть ли не за спиной наших солдат, которые в первой линии, на минимальном удалении. Поэтому в этом плане горячую пищу они могут поесть только на ротации. На передовой, в зависимости от боевой обстановки. Если это, допустим, запорожское направление, то я больше чем уверен, что там у них тоже есть возможность привезти горячую пищу и ее поесть. Тем более, что там линия фронта вообще давно не двигалась. И, естественно, там блиндажи, укрытия оборудованы, где можно зайти и спокойно перекусить, не опасаясь там каких-то прилетов и так далее, шальных пуль, и других опасных налетов авиации и артиллерии. Хотя это там присутствует, но не так как активно, как на других направлениях. Так что на передке паек это минимум, а уже когда с нуля сошли, тогда там уже есть горячая пища или возможность разогреть то, что есть у самого солдата. Обычно это сухпай плюс волонтерская подкормка. Добрый вечер. Недавно смотрела интервью с воинами, воюющими за Украину. Очень обидно за этих ребят. Они объявлены преступниками в своих странах. И в Украине им ставят перепоны в получении гражданства. Если я не ошибаюсь, был ведь приказ президента о предоставлении гражданства иностранным гражданам, воюющим за свободу украинцев. Я не знаю, откуда вы взяли такую... Смотрите, дело в том, что у нас никто нелегально не воюет. А все, кто воюет легально, они подписывают контракт. И я не слышал еще ни разу о том, что у нас кто-то получил какие-то препоны для воюющих военнослужащих в получении гражданства. Если есть такие факты, обращайтесь на горячую линию Министерства обороны, это все будет рассмотрено. Но таких случаев, во всяком случае, я ни разу не встречал и не слышал от военных, чтобы мне рассказывали, что кто хочет, подается, оформляет документы, подается на гражданство. Правильно вы говорите, по указу президента у них идет упрощенная процедура получения гражданства Украины. То, что она преступниками у себя на родине, это наталкивает на мысль, что вы пишете либо с Белоруссии, либо с России.
Только там эти люди объявлены преступниками. Почему? Потому что у нас, еще раз повторюсь, у нас легальное заключение контракта с вооруженными силами Украины. В отличие от Российской Федерации, где они заключают контракты в качестве наемников с какой-то частной фирмой. Кстати, даже уже вроде бы говорят, что Министерство обороны России начало грешить и заключать контракты с теми же самыми ЗК, которых они собирают по колонии. Так что вот такая вот есть фактура, обращайтесь, будут разбираться, будут помогать этим солдатам и наказывать тех, кто не выполняет указ президента Украины. Ну а то, что там в России и Беларуси их объявили преступниками, ну так преступник, это же ситуация, вы смотрите, где они воюют, на чьей стороне. На стороне света и добра, либо на стороне тьмы. Поэтому тьма их и объявляет преступниками. Уважаемый полковник Жданов, вопрос, пожалуйста. Подготовка экипажа на Патриот длится у нас в порядке 6 месяцев. Радуемся, что армия Соединенных Штатов наконец передаст героическим вооруженным силам Украины эти системы. Пожалуйста, прокомментируйте про их применение в Украине. Перемога буде за вами, слава Украине из Техаса. Смотрите, вы абсолютно правы. И даже больше, может быть, отдельные специальности, ну такие вроде как операторы радиолокационных станций, могут обучаться и больше, до 11 месяцев учебное подразделение. Но 6 месяцев это стандартное учебное подразделение. Это в мирное время. Поэтому я и говорил, что у нас, кстати, мы и на Хаймарсы, и на Панцерхаубица 2000, и на другие там системы мы учились и учимся буквально недели. 3, максимум 4 недели, то есть до месяца. Мы осваиваем эту технику и мы начинаем применять ее в бой. 6 месяцев мы учиться вряд ли будем. Мы будем, если будем, то будем. Иристем мы освоили. Кстати, за 4 недели немецкая программа подготовки. На САМС мы освоили. Я думаю, что Патриот не намного сложнее, чем в управлении и в обслуживании, чем на САМС или Ирис-Т. Да, он помощнее будет, да, он поэффективнее будет. Ну, а говорить прокомментировать его применение, давайте сначала дождемся, чтобы Патриот приехал в Украину, и тогда мы с вами посмотрим, как он будет помогать нам в защите нашего неба. И тогда уже будем комментировать, насколько он хорош или насколько он не оправдал доверия. Думаю, что оправдает. В принципе, Патриот, если нам дадут хотя бы Патриот вторую версию, то в принципе это нормальная система. Первая, конечно, старенькая и слабенькая. А вот вторая, третья версия, это, конечно, очень хорошие. Добрый вечер. В различных видео, которые бойцы вооруженных сил Украины периодически выкидывают в соцсетях, можно увидеть колонны техники, среди которой видны не только танки Т-72, но и немало Т-64 различных модификаций. Причем их действительно немало. Ведь Т-64 есть только у Украины. Ну и небольшое количество у Российской Федерации. Их никто поставить ей не мог. Напротив, поставлено и захвачено много Т-72. Получается, вооруженные силы Украины с большего сохранила свой довоенный танковый парк, либо это танки Т-64 более ранних модификаций. Удается массово расконсервировать и оперативно поставить в строй. И еще вопрос, какие танки ВСУ сейчас проще снабжать и обслуживать, Т-64 или уже Т-72? Найхотчішої перемоги вам вітання з Беларуси. Смотрите, дело в том, что разницы нету, 72 или 64. У нас на вооружении 72 были всегда. Да, их было количество небольшое, но в принципе они были. И мы рассматривали где-то в 16 или в 17 году мы рассматривали вариант модернизации 72 до версии А. Т-72А. Но так как она в серию не пошла. Сегодня мы за счет трофейных танков и за счет поставок наших
стран-партнеров у нас есть все. Материально-техническая база, запасные части и принадлежности, запасной инструмент и принадлежности для 72-ек, поэтому проблемы абсолютно никакой нет. Что касается Т-64, здесь у нас из запасов-то осталось не очень-то и много этих танков. Почему? Потому что мы очень много продавали, старались продавать. И у нас все последние контракты были в основном на Т-64, на их модернизацию. Вот. Это раз. И второе, вы же не забывайте, что сегодня где Харьков и в каком он состоянии. А завод имени Малышева, основной танкосборочный завод Украины и танкостроительный завод Украины, так правильнее будет сказать, находится в городе Харьков. Естественно, я думаю, что завод давным-давно оттуда эвакуирован. Вот. И если он где-то развернул свое производство, то да, то, что там могут более ранние версии Т-64 сниматься с хранения и запускаться в эксплуатацию для вооруженных сил Украины. Вот. Хотя, думаю, что на сегодняшний день, скорее всего, нет. Мы ремонтируем трофейную технику, мы ремонтируем технику нашу, которая повреждена в ходе боевых действий, если она подлежит ремонту, и используем технику, которую присылают нам наши партнеры. Ту трофейную, захваченную на поле боя, и ту, которую присылают партнеры. Если бы ситуация была другая, то генерал Залужный не говорил бы, что для наступления мне надо 300 танков. Танки можно было бы снимать с хранения и ставить в строй. Так что думаю, что вряд ли это организация снятия с хранения, расконсервации, ремонта и эксплуатации этих машин. Олег Владимирович, почему шахед летит так далеко? На каком топливе и где у него бак? В детстве был мопед, верховина. Так он был прожорливый, спасибо. Не равняйте мопед с двигателем беспилотника. Дело в том, что звук у них одинаковый. Ну, двигатель, да, тоже примерно одинаковый. Двухцилиндровый, двухтактный. И он работает действительно на авиационном бензине, но у него расход намного меньше. Мопед сколько весит? Плюс человек, который садится на мопед. И это все влияет на расход топлива. А здесь инерция полета, расход топлива минимальный, поэтому, запас его довольно большой. Поэтому дальность действия шахеда достигает примерно до 1000 километров. Вот. За счет того, что разница, видите, это не по земле ехать, это потихонечку по небу идти. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, как осуществляется логистика с Приднестровской военной частью России и самой Российской Федерации, если по суше и по воздуху туда дорога закрыта? Сейчас никак не осуществляется. Единственное, что я не знаю, ходят ли составы, допустим, через Беларусь и через Беларусь в Молдову, Польшу, Молдову, через Европу с продовольствием и там формой, допустим, военной, то есть товарами двойного назначения. Хотя думаю, что вряд ли Европейский Союз сегодня пропускает такие эшелоны. Возможно, пропускает их Молдова через свой порт на Дунае. У Молдовы есть, мы поменялись там немножко территориями, у Молдовы есть свой порт на Дунае, и они могут принимать там морские грузы, в том числе из Российской Федерации, или, допустим, через третьи страны. То есть фракт судна может быть с другой стороны, или груз будет идти через другую страну. Но скажу точно, что военных грузов сегодня никаких не поставляется в Приднестровье, все это закрыто. Ротация личного состава осуществляется через третьи страны, в основном через Европейский Союз. Они едут в качестве туристов и по подложным документам, и, соответственно, заезжают в Молдову, потом пересекают границу с этой самопровозглашенной республикой. И таким образом попадает туда. Точно так же выезжает оттуда. Но там ситуация, Россия уже приспосабливается, и они стараются в основном набирать контрактников из числа местных жителей, для того, чтобы не вести личный состав с Российской Федерацией.
Вот так вот сегодня происходит ротация. А до вот этого массированного вторжения частично мы предоставляли транзит грузов не военного назначения возможно, даже эти грузы шли в Молдову, а потом уже заходили в Приднестровье. А может быть, напрямую шли на Тирасполь. По поводу, помните, я говорил, что ракеты С-300 летят там секунды. И очень тяжело их защитить. В Николаеве я с балкона ночью наблюдал пуски во время обстрелов города. Их отлично видно. От пуска до прилета 1 минута 20 секунд. Всегда тревога срабатывала после прилета. Я не верю, что наши наблюдатели не видели пусков. А 1,5 минуты это вагон времени на реакцию. Вагон времени на реакцию, скажу так, что будет тогда, когда там будут стоять, в Николаеве будут стоять современные системы типа NASAMS или IRIS-T, у которых 10 секунд время реакции от момента обнаружения цели. Но я вам скажу, что минута 20 секунд это ничто для системы ПВО, для того, чтобы захватить, обработать цель и сделать пуск противоракеты. И самое, кстати, слабое звено в этой всей цепочке, которую я только что вам озвучил, это противоракета, потому что ей надо долететь до точки встречи, и эта точка встречи должна быть выше поверхности Земли, то есть в воздухе. Приведу вам пример. Война в Персидском заливе. Кстати, пример, который чуть не погубил Патриот. Его чуть не сняли с вооружения именно из-за этого. Дело в том, что армия Саддама Хусейна в первую войну в Персидском заливе использовала комплексы Эльбрус. В импортном варианте СКАД Р-300. У нас когда-то была целая дивизия ракетная в Хмельницком, 3 бригады этих Р-300. Так вот, ракета Р-300, у нее гарантированная дальность пуска 270 километров. И Саддам Хусейн обстреливал город Тель-Авив. Тогда весь Израиль ходил с противогазами, носили с собой противогазы, потому что ожидали, война началась из-за того, что якобы у Саддама Хусейна где-то там было спрятано химическое оружие, такую дала разведывательную информацию американская разведка, и началась война, и, соответственно, этим самым было санкционировано вторжение американских или многонациональных сил в Ирак. И, соответственно, так вот, ракета на 270 километров летит 6 минут. 6, там чуть меньше 6 минут. И как вы думаете, большинство средств ПВО ее видело, но ни одну ракету не сбили. И даже командующий группировки, который сначала докладывал, что истребители на догонных курсах, а ракеты ПВО на встречных курсах, сбивает эту ракету. Про перехват никто не говорил. И что система ПВО у них выявилась самая неэффективная. Вот тогда Патриот не смог справиться с этой. Та версия Патриота, которая была в вооруженных силах США, не справилась с этой ракетой. То есть 6 минут все видят, все провожают взглядом, но отреагировать никто не успевает. 6 минут. А вы говорите, минута 20 секунд это вагон времени. Это ничто. С момента засечки, пока проходит команда, пока распределяются цели, обрабатываются, сопровождаются и так далее. Надо же, все это должно быть вычислено и рассчитано. Так что минута 20 это очень-очень мало. Именно поэтому. А вы не забывайте, что ракета СКАД, который я приводил в пример, он летит больше 1000 метров в секунду. Здесь то же самое. Ракета сверхзвуковая, она летит где-то примерно около 1000, может даже больше, 1000 метров в секунду. Надо посмотреть. И отреагировать практически не успевает ничто. Добрый день, я из Румынии. Извините за мои грамматические ошибки в вопросе. Как мы знаем, в Приднестровье никем не признана территория, кроме России. Находится самый большой склад советских боеприпасов в Европе. Россия, которая очень нуждается в припасах, может быть и достала оттуда, но нет возможности.
Что мешает вооруженным силам Украины взять эти боеприпасы, кроме того, чтобы не открыть еще один маленький фронт или быть целью российской ракеты в случае, когда они узнают. Не думаю, что Молдова будет против. Ну и тут сразу первый же комментарий пишут, что склади дистанційно заміновані ФСБ. Маленький двіж і всі на небо. Цим довням все рівно. Смотрите, дело в том, что я не знаю, откуда вы знаете, что взяли, что там самый крупный склад в Европе. Там не самый крупный склад в Европе. Там советские боеприпасы, они лежат уже больше 30 лет. Вопрос их пригодности очень сомнительный. В период, когда я служил в Главном управлении ракетных войск и артиллерии, мы рассматривали вопрос обращения к Молдове для того, чтобы взять с этого склада боеприпасы для 2 С-5 самоходки. Вот. Почему? Для гиацинтов. Почему? Потому что там хранятся боеприпасы О-14. Это снаряды повышенного могущества для систем 2С5 152 мм. Ну, это дальше идеи это не пошло. Потому что политика нашей страны была конверсия и разоружение. Поэтому где-то там собирать боеприпасы, своих было немерено. Тогда склады, нет, тогда уже, кстати, Сватово и Первомайск, Сватово и Новобогдановка уже на тот момент сгорели. Вот. Ну, вот такие. Мы просто случайно появилась информация, что там есть вот эти снаряды повышенного могущества, мы о них говорили. Там объемы склада не такие уже большие, как рисуется. Не знаю, может по европейским меркам он самый большой, но там довольно небольшой объем. Плюс им больше 30 лет, это только сейчас. Какого они года выпуска, никто не знает. В каком они состоянии, никто не знает. Если сейчас в России нечем стрелять, у них куча боеприпасов, они не знают, им надо их сортировать для того, чтобы отбирать, надо проводить отстрел партий на предмет порохов, сохранили ли они свои свойства. Вот. Поэтому я не думаю, что есть смысл там идти и захватывать эти снаряды. Еще будет головная боль с их разминированием и утилизацией после ликвидации вот этого самообразования под названием Приднестровье, которое там Россия сотворила в начале 90-х годов. Вот. Так что вот такая вот ситуация. Я не вижу необходимости или целесообразности. Насчет того, заминированы они или нет, думаю, что вряд ли, потому что им еще они и так могут взлететь на воздух. Мы знаем, какая безалаберность у Российской Федерации. А если еще их заминировать, то точно найдется какой-нибудь бравый гусар, который черкнет спичкой в самом ненужном месте. И эти склады могут взлететь на воздух. А полоска самого Приднестровья, она очень узкая. И разлет боеприпасов будет довольно большой. Они могут улетать на довольно большое расстояние. Вы вчера рассказывали о противовоздушных звуковых минах. Если они срабатывают на звук иранского мопеда, то не сработают ли они на меня, если я буду на условном мопеде ехать в радиусе охвата этой мины? Ведь Юпитер и Ява тоже оснащены двухцилиндровыми двухтактными двигателями. Заранее благодарю за ответ. Ну, первое, вам надо со своего Юпитера или со своей Явы снять глушитель, потому что шахед летит без глушителей. Кстати, последняя атака на Киев подтвердила, что модернизации, эта партия не имела модернизации. Почему? Потому что жужжали они на весь Киев, как говорят киевляне. Ночью их было хорошо слышно, вот, именно из-за характерного звука. Поэтому для того, чтобы сравняться с мопедом иранским, вам надо снять со своего мотоцикла, надо снять глушитель. Смотри, но еще нюанс в том, что эта мина воздушная, она предназначена для поражения воздушной цели. То есть она будет вылетать и направляться на воздушную цель. Может быть, она сработает, может сработать. Если тактовая частота
звучание вашего мотоцикла без глушителя совпадет с тактовой частотой, заложенной в эту мину, которая реагирует на звук вертолета или самолета, то да, мина сработает и теоретически вас может поразить. Хотя, я объяснил, она не предназначена для борьбы с наземными целями. Это первый момент. И второй момент, шахед намного громче, чем мотоцикл с глушителем. Ну что ж, на этом мы, наверное, вторую часть ответы на вопросы закончим. И у нас остается с вами третья, обратная связь. Как вы ее называете? Вы попросили назвать, я называю. Пожелания, комментарии и приветствия. Приветствия для наших защитников и защитниц, которые сражаются за нашу свободу и независимость. Итак, первое приветствие сегодняшнего дня прозвучит следующим образом. Вот интересно, почему предыдущие верховные главнокомандующие, премьер-министры, министры обороны допустили всю эту ситуацию? Развалили, распродали, разворовали армию. Получается, что они все вместе с русскими военными и начальниками должны сидеть на скамье подсудимых в Международном военном трибунале и получить свои 20-25 лет тюрьмы или пожизненное заключение. Нет, ну почему? Дело в том, что оглянитесь назад. До 2014 года вся политика Украины была какая? Конверсия и разоружение. Зачем нам армия? С кем мы будем воевать? Русские стелились и улыбались там нам, видите, в кармане дулю крутили, а в глаза улыбались и говорили: да мы вас никогда не бросим, мы вас всегда защитим. Вот наш российский флот стоит там в Севастополе и так далее. Плюс вы не забывайте, все же верили в меморандум. Ничего себе, на минуточку, подписанты Соединенные Штаты Америки, присоединился добровольно Китай, Великобритания там, и другие страны. Будапештский меморандум, где гарантируют, все возводили это в ранг Святого Писания, понимаете? Поэтому армия, конечно, шла с молотка. Кому она была нужна? 400 тысяч с хвостиком начинали, и 100 тысяч мы пришли там, ну тоже с хвостиком, мы пришли к 2014 году. В состоянии, ну можно сказать, может грубо немножко, в состоянии разбросанных дров была эта армия. Вот все, что было на тот момент. Ну а потом, когда посыпалась система международной безопасности, система сдержек и противовесов, и главный обещант всех обещаний, Российская Федерация, стала фашистской федерацией, понимаете, и напала на нас. Сначала напала немного, не сильно, но отхапала кусок территории 7%. Вот. А потом напала сильно. В 2014 году пошла войной в открытую, в наглую. Так что я не думаю, что все должно рассматриваться в контексте той политической ситуации, которая складывалась в мире, в Украине и вообще. Да, я согласен с вами, что мы забыли главный принцип. Хочешь мира, готовься к войне. Мы его забыли. Мы получили войну, потому что мы к ней не готовились. Поэтому мы ее получили. Хочу почути вашу думку, чому домовленості про надання нам зброї обговорюються на весь світ. Я думаю, що це все повинно бути в таємниці. І лише на полі бою ворог повинен дізнатися, що нам дали. А именно так и происходит. Публичные дебаты – это своего рода информационно-психологическая спецоперация. Российская Федерация должна знать и понимать, что у нас там, допустим, каждый месяц прибывает 3-4, ну если по статистике посмотреть, каждый месяц нам прибывает 3-4 системы типа Хаймерс. Вот. Пусть ловят. Когда они прибудут и где они будут воевать, вот это государственная тайна, вот это военная тайна. Этого не знает никто. Многие страны оглашают постфактум. То, что мы там торгуемся или то, что мы просим, обращаемся, дайте нам это, дайте нам то, дайте нам столько-то. Это все пока что публичная часть. Это вершина айсберга, которая находится над водой. Что происходит под водой, не знает никто, кроме узкого круга лиц, полномоченных вести эти переговоры. Так что нормально. А противник пусть нервничает. Пусть думает, что завтра приедут 300 танков или там 500 орудий.
или там 700 БМП боевых бронированных машин. Пусть нервничает, пусть знает, что приходит 100 тысяч тонн или 100 тысяч штук боеприпасов. И эти все боеприпасы по душу противника пришли. Поэтому я считаю, что есть секретная часть, а есть несекретная часть. Так вот, несекретную часть надо популяризировать, и причем грамотно популяризировать, доносить до каждого уха врага. Чтобы враг понимал и содрогался, чтобы ночью вскакивал с постели в холодную поту и боялся, что этот снаряд прилетит именно в его постель. Я раньше писала, что так может быть. У них полно людей. Так почему нас не завалить ими? Если пару миллионов хоть с палками гнать, и то перестрелять будет трудно. Это очевидно. Россия хочет уничтожить вас и будет это достигать. Просто хочет, чтобы вас не было. И имеет людские ресурсы. Мы очень надеемся, что вам получится отбиться. Очень надеемся. Это все так страшно. Смотрите, да, я согласен с вами, что был когда-то в советское время такой анекдот, когда противостояние было СССР и Китая, о том, что если китайцев поставить в колонну по одному и начать по одному убивать, то, во-первых, чтобы убить всех китайцев, не хватит патронов в Советском Союзе, так говорили, а во-вторых, через какое-то время следующее поколение китайцев уже будет успевать подрастать. То есть это как бы нескончаемая песня, это говорилось о бесконечности. Да, у России где-то 17-18 миллионов мобилизационный ресурс числится так. И уже даже, теперь я уже думаю, что западные аналитики должны эту цифру пересчитать. Шойгу как-то брякнул там вместе с Герасимовым о том, что 25 миллионов они могут поставить под ружье. Я в этом очень сильно сомневаюсь. Я очень хочу посмотреть, как они сейчас будут собирать вторую волну мобилизации. Это будет ответ на ваш вопрос. Смогут ли они нас с палками в руках затоптать, вытоптать нам все бурячки и всю картоплю. Вот. Думаю, что вряд ли они смогут. Это первое. И второй момент. На сегодняшний день есть такие средства вооружения, для которых количество войск российских или там вражеских войск не имеет значения. В данном случае технологии железа побеждает количество личного состава. Так что вот такая вот ситуація. Пане Олеже, я живу у Запоріжжі. У нас все зелене. Мороз вночі, багнюка вдень. Типова погода для регіону. Сніга ще не було. Така ситуація по всій області. Сніг у нас зазвичай випадає аж після Нового року. А з 31-го на 1 майже кожен рік іде дощ. Щодо Харківщини не знаю, але у Херсонщині, тій частині, що ближче до нас, така ж ситуація. І, до речі, свинособаки почали заселятися у будинки у Новобогданівці. Це те село, де колись горів склад боєприпасів. Це те село, що між Мелітополем та Запоріжжям. Я так понимаю, вы говорите о Запорожской области или о Донецкой. Запорожской, скорее всего, потому что она как раз Харьковщиной совсем с другими, и Херсонщиной, и Днепропетровщиной, и Донеччиной граничит. Спасибо за информацию по поводу Новобогдановки. Видите, мы ее только что, я вспоминал Новобогдановку. Там действительно был очень крупный склад, но он сгорел, добросовестно сгорел. Горела Новобогдановка 2 раза, причем первый раз горела 3 месяца. Никак не могли дождаться, когда закончится детонация, чтобы зайти на склад и начать там какие-то спасательные или там, ликвидационные работы. Вот. Так что примерно так. По поводу соцопроса. Вы, видимо, имели в виду опрос Левада-центра. Про официальный госопросы говорить нет смысла. Нет, я сразу поясню. Это не Левада-центр. Этот опрос проводился иностранной компанией анонимно, неофициально. Я так думаю, даже без разрешения, и скрытно от российских властей. Но тем не менее. Как проводятся эти опросы? Об этом мы можем прочитать на сайте Левады. Левада-центр, это в России, я знаю, это самое крупное агентство, которое там себя позиционирует, что они самые честные, самые правдивые.
Либо по телефону, либо человек ходит с опросником в общественных местах, у магазинов, остановок и прочее. Во-первых, из 10 человек только 1-2 соглашаются ответить на вопросы. Из этих двух, как только вопрос касается политики, войны, Путина, люди начинают спотыкаться и вилять. Честно отвечают только глубокие пенсионеры, так как они в большинстве черпают сведения из телевизора. Вот вам и результаты опросов. В тоталитарной стране не может быть честных ответов. Люди боятся посадок. У нас за слово «война» 7 лет могут дать. Да, фашистский режим, конечно, очень жалко, что страна живет в концлагере. Спасибо, друг. Знаю, что ты друг мне, нам всем. Мы очень переживаем. Держитесь, друзья. Немец Макс. Ну и тут же комментарий на вот такое поздравление немца Макса. Німцям подяка. Макс, ваші двостволки працюють чудово. Від шахедів одні друзки розлітаються. Сама бачила. Не бійтеся москалів, це сцикливі вояки, но їх дуже багато. Зі святом Харків. Ну, вот такой вот сразу же ответ немцу Максу. Кстати, не знаю, поняли вы или нет, но немецкая двухстволка, о которой говорится, что шахед разлетается просто на куски, это гепард. Установка гепард имеет два ствола, две 35 миллиметровых автоматических пушки. Да, действительно, они просто чудеснейшим образом работают по воздушным целям. Если гепард засек цель, и она в зоне досягаемости, то все. 99,9%, что эта цель будет разнесена в щепки. Причем это не важно, это штурмовик, это вертолет, это истребитель-бомбардировщик, либо это дрон-шахед, либо ракета. Кстати, ракеты тоже гепарды сбивают, когда они пролетают в районе их досягаемости. Святая Алабама, Соединенные Штаты Америки, с праздником Святого Николая. Желаю здоровья и побед. Слава Украине! Спасибо, благодарю. Предлагаю слова, а точнее слоган «Не дождетесь» сделать девизом и произносить после оглашения даты эфира. Русскоязычный бандеровец из Львова. Живу во Львове уже 40 лет. Ну, я подумаю над вашим предложением. Спасибо, идея очень классная. Нет ничего хуже, чем жить под российским прапором. Перетерпим, отстроим, но победу не отдадим. Вот такое пожелание. Ми з Німеччини слухаємо вас щодня. Дуже вам вдячні. Підтримуємо ваш канал і постійно збираємо гроші на генератори, гуманітарку і машини для медичної служби на фронті. Тут є чудові люди, які вкладають в цю справу весь свій час. А ще важливіше, всю душу. Віримо в перемогу. Коли буває тяжко на душі, згадуємо ваше не дождетесь, допомагає. Ну, наверное, да, раз уже так стали. Щирі святкові вітання з Канади, Квебека. Кожного дня чекаємо вас в ефірі. Дякуємо за інформацію. Божого благословення всім українцям, особливо маленьким, і Божого захисту. Слава Збройним силам України. Слава Україні! Хай найближче буде перемога України. Зі святом, дай Боже, міцного здоров'я, Божого благословіння, вітання з Волині, з Луцька. Дякуємо вам. Спасибо, смотрю постоянно. А насчет снега мы его еще не видели. Так хочется зимы. Донецкая область, недалеко от фронта. Ну, да, в этом году, видите, все ожидали, что будут морозы, замерзнет грунт, и наши танки пойдут вперед. Ну, сталося не так, як гадалося, як завжди. А еще хочется поздравить со светлым еврейским праздником Ханука. В Одессе установили минору, очень красиво. И с праздником Святого Николая всех. Скорее бы закончился этот ужас, чтобы все нормальные и хорошие люди могли бы собраться за столом, чтобы отметить праздники, чтобы был слышен веселый детский смех. И так и будет, все будет Украина. Добрий день, ми українці з Америки, Північного Заходу. Кожен день дивимося підсумковий випуск. Дякуємо за інформацію.
Американці з українського походження душою та серцем в Україні. Більшість з нас відчуває провину, що ми далеко, та прикладаємо зусилля до допомоги матеріально та боремося з деякими трампістами в інформаційному просторі за Україну. Пробачте нас, що ми зараз не з вами. Вот такое пожелание из Америки. Здравствуйте, пан Олег Жданов. Привет и поздравления из Казахстана. Пусть все складывается самым наилучшим образом для вас и Украины. Слава Украине, слава вооруженным силам Украины, героям слава. Перемога Украины и возвращение всех оккупированных территорий. Ну и вот тут про нашу медицину, то, что я говорил насчет медиков, парамедиков, вообще полевой медицины в Украине. Олег, подтверждение ваших слов о том, что у нас медики и парамедики спасают жизни намного лучше, чем в Российской Федерации. Один мой знакомый парамедик в батальоне Азов, общаемся с ним регулярно. Он лично вывозит наших раненых бойцов, а также гражданское население, если оно попадается из самых горячих точек с поля боя. Он говорит, что наше обеспечение и то, как построена сама система спасения человеческой жизни в этой войне, великолепная. Благодаря помощи других стран наши парамедики обеспечены медикаментами и всем необходимым медицинскими средствами, которые надо для экстренного спасения жизни. Их цель – забрать раненого и довести как минимум до первого полевого госпиталя. И если это получается, то в 90% случаев раненый выживает. В первом полевом госпитале проходит первое обследование раненого. Если видят, что его нельзя вести до следующего полевого госпиталя, его тут же оперируют. Дают экстренную помощь и при первой же возможности вывозят до второго полевого госпиталя. Там также диагностируют раненого и действуют по обстоятельствам. При необходимости оперируют, при возможности ввести дальше везут. И такими короткими перебежками, если так можно назвать, раненый попадает уже до нормальных специализированных больниц в тылу Украины. Поэтому очень важны реанимобили на линии фронта, которыми нас снабдили другие страны, за что им огромное спасибо. Моему знакомому моя сестра с мужем из Франции перечислили 300 евро, когда их автомобиль был неисправен. Поэтому такие автомобили важны не меньше, чем оружие для Украины. Да, мы боремся за каждую жизнь. И огромное спасибо и низкий поклон нашим медикам, парамедикам, которые вывозят раненых и тем самым обеспечивают им выживаемость в этой войне. Надеемся на улучшение с замиранием сердца. Спасибо за информацию. Днепр вас слушает, как и вся Украина, и не только. Вам спасибо. Я израильтянин, большую часть жизни, но сердце обливается кровью за Украину. Скорейшей победы вам. Все, кто радуется, что украинцы сидят без электричества и при свечах, знайте, что эти свечи горят за ваш упокой. Слава Украине и ее мужественному народу. Спасибо, Олег Владимирович, за сводку с фронта. Поздравляю вас с Днем Святого Николая Чудотворца. Пусть он хранит Украину и ее защитников, окружает вас своей милостью. Привет из Сибири. Ну, вот такие приветствия, пожелания и комментарии сегодня прозвучали в нашем с вами видео. Ну что ж, я благодарю вас за ваше время, что вы досмотрели и до этого момента. Еще раз приглашаю, кто не подписан, подпишитесь на мой канал. Поставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось. Тогда его смогут увидеть как можно больше людей. Отдельная благодарность спонсорам, тем, кто помогает каналу. Благодаря вашей помощи у меня есть возможность доносить до вас эту информацию. Ну а мы с вами продолжаем верить вооруженным силам Украины. Перемога за нами. Слава Украине!